Друзі, моє вітання. Офіційно сполучені Штати Америки від сьогодні відновили постачання зброї Україні. Це повідомляє Держдеп Сполучених Штатів Америки. Проте це означає інші видання за економіс. Рішення Трампа відновити постачання зброї Україні ще не означає її стратегічного розвороту до послідовної підтримки України. Тож друзі, нам з вами продовжувати роботу свою справу підтримувати збройні сили України, тим паче, тоді коли ворог задає таких нещадних масованих ударів, як сьогодні вночі масово був атакований Луцьк. Ну і тут за даними голови обласної військової адміністрації. Вночі у повітряному просторі в Волині перебувало близько 50 БПЛА та 5 ракет. Власне, про наші методи боротьби з БПЛА. Зокрема, будемо більш детальніше говорити з нашим спікером, який допоможе зорієнтуватися у цих аспектах. З нами Льотчик, випробовувач Олександр Лиходід. пане Олександре, я вас вітаю. Добрий день. Україна використовує легкомоторні літаки для боротьби з російськими шахедами. Є нові проекти у цій сфері, які фінансують партнери. Про це заявив на минулому тижні головнокомандувач збройних сил пан І за його словами, на мобільні вогневі групи припадає найбільша частка знищених ворожих дронів. Ефективність таких груп становить до 40%. тобто навіть половину не покриває. З вашого досвіду як льотчика-випробовувача, які основні переваги. и, возможно, недостатки, имеют подход к боротьби с дронами, особенно сравнению с другими средствами ППО? Ну, вы имеете в виду легкомоторную авиацию, так, так Так, так, так. Ну, если так разобраться с чисто технической, с летной точки зрения, то проблем поражения шахедами а, с самолетом легкого легкомоторной авиации практически нет нет проблем я их вообще не вижу абсолютно кроме ну, тут же возникает не только сам процесс уничтожения брона тут же организация нужна ну дело в том что легкомоторная авиация она принадлежит в основном гражданским лиц это частная авиация вот. поэтому первое на уровне законодательства нужно это все дело оформить. Почему? Потому что человек, который сидит, это повышенные средства опасности и для летчика, и для окружающих на земле. То есть это первое отказ авиатехники техники, и последствия на земле, вследствие каких-то непредвиденных ситуаций. Ну, это авиация, мы понимаем, что это. Mm -hmm. Второе. Гражданские лица будут заниматься использованием боевого оружия, стрелкового в данном случае. Законодательно это тоже нужно оформлять. Короче, здесь проблемы, в основном проблема в организации вот этого подразделения, или там уже часть будет, или несколько эскадрилей распределенные там по различным участкам, скажем так, фронта или там обороны городов. Потом следующее. Вся эта махновщина, она должна быть, ну, скажем так, на первом этапе, она должна быть интегрирована в общую систему ПВО. Летать в воздухе, устраивать собачьи свадьбы – это путь никуда. Будет работать с земли стрелковое вооружение, будет ПЗРК средней дальности, плюс будут вместе шахтедами в воздухе там крутится вот эта малая авиация. Mm -hmm. Ну, серьезные патриоты этим заниматься не будут. Поэтому здесь, во-первых, уровень подготовки летного состава должен быть соответствующий. Юридически оформлен, все правильно. Потом должно быть состыковано правила полетов гражданской авиации с военной. Там свои законы, они летают по разным законам. Вот. Потом это все нужно, я уже сказал, интегрировать в общую систему ПВО. Это нужно гражданских соединить вместе с военными. Это сложнейшая задача. Ну и оборудование самолетов. Это должны быть надежные самолеты. Цесна есть, там пайперы, наши аэропракты надежные, Юра Яковлева. Его нужно специально там переоборудовать особо нечего, там фара должна быть для ночного на 200-300 метров, там тепловизор должен быть, то место для стрелка оборудовано. Ну и потом подготовка этих пилотов, которые прибудут там из-за границы или наши. Вот это должно быть организовано несколько, ну, два-три центра с инструкторами, которые выработают методику применения вооружения с таких самолетов. Потом тренировки, это мишени должны быть в воздухе подниматься и отрабатывать эти все тактику применения этих самолетов. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот, то есть это большой кусок работы. Если туда влезет государство, то считай, что это конец. То есть mm -hmm. это должно быть на уровне частной, частной какой-то инициативы, но которая должна быть юридически оформлена. В плані авіаслужби і воєнноздушних угу. сил. Пане Олександре, ви так сказали, що в принципі якихось таких перепонів ці ініціативи не бачите, і мене що здивувало. Я думала, що перша головна проблема в цьому аспекті це а чи є в нас наявній кількості така кількість добровольців льотчиків цивільних? Ні, ну, у нас, звісно, такі. Чому? тому що традиційно, історично, як е, хочете, Самоліт в частних руках це дорогою вдовольство. и с отсутствием, скажем, финансирования или денег у людей, вот, среднего достатка, чтобы, в отличие от Европы и Америки, у нас это все в диковинку. Это люди богатые, имеют вот такие самолеты. Но их немного вот для таких целей массового применения легкомоторной авиации в систему ПВО их у нас абсолютно недостаточно. Абсолютно. Есть возможность э, приглашать этих добровольцев Европы, mm -hmm. со Штатов, там эти самолеты стоят в каждом дворе. И там есть добровольцы, которые, в общем-то, на законных основаниях с определенной оплатой вот, могут этим делом заниматься. Но ну, тут уже идет э, вопрос языка, потому что все должны понимать друг друга на английском языке или на, на украинском мове это уже дело решается. Короче, это не так быстро все так кажется, что взлетел и догнал шахет, а потом это все же дело, вы же понимаете, это перехват, только скоростной. То есть это нужно с целью обнаружить, на самолете этого нет. Ее нужно захватить каким-то видом там, радиационным, тепловым или другим способом. Сопроводить и дать целеуказание. Это все должно делать Земля. Mm -hmm. Вот так. Это военные, это у них радиоакционные станции, должно быть сплошное зона покрытия радиоакционного обнаружение. Это сложно. Это очень сложно в условиях войны это делать. Можно это сделать. Но этим надо просто заниматься серьезно. Это нужно организовать какой-то штаб традиционный, и чтобы там с утра до вечера не те делом занимать. Все можно сделать. Все mm -hmm. можно. Вот, а... Делали, деньги. І організації mm -hmm. От військовий це фахівець у галузі радіотехнології з позовним флеш зазначає одну з таких проблем, з якими ми з якою ми можемо стикнутися при залученні льотчиків добровольців. Так, це те, що льотчиків добровольців, яких відправляють, будуть відправляти збивати шахеди, можуть випадково збити українські наземні вогневі групи, спутавши їх з ворожими дронами. Тут хочеться зрозуміти, пане. У чи розділяєте ви його думку чи ні? І якщо так від чого от як досягти цих результатів більш ефективних розмежування? Свічужий це питання суто технологічне, технічне, чи це питання якраз от досвідченості тих цивільних пілотів, яких будуть залучати до таких власне ініціатив? Ні, льотчик незалежно від не того кому урівню підготовки, збивають не льотчика, а збивають самоліт. Так вот это все будет зависеть, я уже сказал, от ин степени интеграции вот этих подразделений легкой авиации в общую mm -hmm. систему ПВО, потому что когда идет сплошная атака, как сегодня там или 500-700 дронов, и когда работает стрелковые группы, у которых нет, вы понимаете, нет связи, они не понимают, это самолет гудит или, ну это в принципе это воезирный крестьянство сидит на этих джипах и палит туда где что не слышит что и что не видит вот поэтому вы себе можете представить вот какая каша творится в воздухе когда идет налет 50 дронов на тот же лод. и среди них еще 5-6 легкомоторных самолетов тут эта система это сложно сделать все организационно и технически выделить дрон вот этот шахет выделить э, среди или выделить вот эту цесну небольшой легкомоторный самолет с вот этих там 5-6 дронов как это все сделать это РЛС надо специально там с определенной длиной волны короче система свой чужой это обязательно должна быть установлена но свой чужой вы же понимаете она стоит на патриоте там на других ЗРК а на джипе с э, пулеметом этого нет Поэтому тут очень много вопросов. Много вопросов. Или тогда прекращать земля стрелять, работает только воздух. Или туда не лезут эти легкомоторные самолеты, которые запросто можно спутать с шахедом. Вот. Uh -huh. Поэтому он все абсолютно прав. Если мы, F-16 у нас, с 500 поражает с пушки шахеда, и его осколки этого шахеда попадают в самолет, и мы его теряем вместе с Хрен с ним. А летчика мы потеряли. Вот в чем беда. И там точно так же будет. И будут валить эти цесны с большим удовольствием, не понимая, что они делают. И они, они не виноваты в этом. Вы понимаете? Поэтому тут уже вопрос организации боевых действий вот в таком плане. Гаразд перенесемось. Давайте тоді до нашого ворога. Що в них відбувається? Тут хотілося б очути вашу професійну оцінку. За останні вже чотири дні на Росії більше 600 авіарейсів було скасовано. Це приблизно ще приблизно 2000 тисячі рейсів було затримано. Сто бортів направляли на запасні аеродроми, Десятки тисяч росіян застрягли в аеропортах. І, власне, чому це все відбувається? Це такі от методи боротьби з потенційною загрозою безпілотників. Масштабні вимкнення мобільного інтернету фіксують, навіть вимикають мобільний зв'язок в деяких областях, і це звісно, що закриття аеропортів Литович сильно вдаряє по бізнесу. відбувається логістичний колапс, і Росія несе величезні збитки. Нам це звісно тільки на руку, нехай на суд збитки і далі, але хочеться зрозуміти наскільки от на вашу думку, такі заходи з боку Росії є ефективними для протидії от безпілотникам? Чи можуть вони повністю унуможливити атаки на відомих, добрих дронів, які летять на які потрапляють до їх авіапростору? Да, нет, вы понимаете, дело в том, что если в районе аэродрома гражданского, Шеребетьев, Домодедово, там, я не знаю, Жуковский, он там, постольку, постольку, появляется дрон в радиусе 20 километров, он обнаруживается, там, система ПВО, то полеты все будут запрещены. Никто не будет рисковать, это еще не хватало сейчас в России, где-то на заходе на посадке, чтобы он столкнулся с дроном, этот самолет погибло там 100-150 человек, и тогда все аэропорты будут закрыты, и никто туда не полезет. Это война, и россияне должны это чувствовать. Вот они чувствуют так, они молчат, вот они пусть, но это не идет в этих аэропортах. Вот. А э, сейчас в России организовать охрану э, системой ПВО э, каждый аэродром, ну, серьезный аэродром, там Петербург или или как он у них там сейчас называется. Mm -hmm. Вот, Ростову, Ростов. Москва. Ну, там два центра. Санкт-Петербург и э, Москва. Остальное это все задворки цивилизации. Там уже мало кто будет летать. Тем более у них самолеты вот эти мир региональной авиация, она у них потихоньку вздыхает, это они все рвутся куда-то в Турцию, туда, в Египет отдыхать. Вот. Поэтому они нас кошмарят ракетами, мы их вот таким обычным способом. Этот дрон один запустили туда в район аэропорта, он там 4-5 часов отлетал, энергия закончилась, упал. Следующий, и вот так вот можно их кошмарить месяц, второй, третий. Что мы и будем делать? Так что все тут правильно. А возможности защитить, это просто и в организационном, и в техническом, и военном планета практически невозможно. Пускай. Раз до інших новин на минулому тижні у п'ятницю у кривому розі після оголошення загрози авіудару стався потужний вибух на місці прильоту. Спалахнула масштабна пожежа. А у соцмережах почало одразу говорити, що відбувся е, удар КАБу. і, начебто, це вперше. Якраз, якщо це дійсно КАБ був, то це вперше по місту було застосовано. Це є зброєння. Повітряне командування Схід прокоментувало ситуацію на своїй сторінці Facebook і вони написали, що близько 11.25 повітряному просторі тимчасово окупованої частини Запорізької області було зафіксовано повітряну ціль, випущену із літака тактичної авіації противника, ймовірно, су 34 Ціль пролетіла понад 100 кілометрів і влучила в районі Кривого року в 12.38 Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння. Ну, до сьогоднішнього дня поки що тип. О, Озброєння, яке було застосовано проти Кривого Рогу у п'ятницю, ще офіційно не оголошено, але тим не менш, основна оця версія і лишається, що вперше по кривому рогу вдарили кабом. Яка ймовірність, що це дійсно був каб, бо я так розумію, дальність польоту ну, там певна, обмежена, і це означає, що, мабуть, літак мав би не просто мабуть, до лінії бойового зіткнення близько підлетіти, він мав, би, мабуть, вже перетнути цю лінію бойового зіткнення і зробити цей пуск безпосередньо. З того авіапростору, которое ныне контролируется нами, якщо это корректно высказалась. Ну, тут варианта два. Или он действительно сошел в наше пространство, и, ну, так, дальность у них там 60-80 километров, угу. нормальные Ну, Это, вы понимаете, это оружие Второй мировой войны, которым определили крылья. Ничего там сложного нет, это... Россияне, вы понимаете, они ограничены вот в исследованиях и изобретения, использования, испытаний испытания и использования новых, принципиально новых видов вот таких вот, скажем, кабов. Те кабы, которые у них есть с разными системами, дорогими системами наведения, там, я занимался испытанием КАП 1500, КАП 500, это дорогая машина, ее там надо, дорогое изделие, ее надо подсвечивать, там ограниченные возможности лазера, это исключается. Единственное, что это, это обычный КАБ, очевидно, и к нему он а, оснащен каким-то двигателем, пороховым, очевидно, потому что он работает там ну, 2-3-5 секунд, и он увеличивает вот эту вот вставить туда реактивный жидкостный двигатель, ну, на керосине турбореактивный, нет смысла, потому что дорого, и поэтому я думаю, это модернизации обычных обычных кабов вот, с той же системой наведения, как она была только, ему э, добавили какое-то средство ускорения. Сейчас 100 километров, потом поставить более мощный ускоритель, он будет работать, э, допустим, там 5, 7, 8 секунд с большей тягой, и он может работать с дальностью 120, 130, 140 идет, вы, вы, понимаете, война, и россияне ввиду вот этого своих ограниченных возможностей в связи с санкциями, они... Uh -huh. Вот. И они это все делают, упрощают, но мозги там на месте, не надо их там с иронизируют, что они ничего не могут. Ну, у них там ребята толковые, как и у нас точно. Вот. Поэтому, поэтому да, и будет еще что-то новое. Но вы поймите, что во время боевых действий на войне вот эти все секреты, они больше там двух-трех недель, месяца они не держатся. Мы разберемся, что это за кап, как он работает. Ну и, очевидно, какие-то меры Для боротьби з ним будуть uh -huh. виробити, uh -huh. я просто власне подумала, що якщо дійсно росіянці запустили цей КАП, це дійсно був КАП, і запустили його можливо з тієї частини авіапростору, який безпосередньо під нашим контролем, то мені здалося, що можливо вони переходять до тієї тактики, яку використовував із Ізраїль ще кілька тижнів тому під час цієї гарячої. Фази протистояння з Іраном, коли е, був момент, коли Ізраїль заявив про те, що е, здобув повну перевагу над західною частиною Ірану, включно з Теграном. Тобто ізраїльська авіація, винищувачі почали скидати бомби безпосередньо з іранського неба, замість того, щоб там використовувати далекобійні ракети, е, Я, я понимаю, що мож, так да. Чи можемо? Я не знаю, чи є така якась ймовірність того, що і ми могли б. подобный метод За рахунок чего Израиль из нет, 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 нет. Дело в том, что у нас абсолютно разные технические военные возможности. Во-первых, ну, Израиль, там сидят умные ребята, которые, которые нацелены на выполнение задачи. Все, там никаких коммерций, никаких э, мыслей нет, заработать над этим, это программа государственная, плюс там МОСАД участвует в этом деле. И там вся эта операция была разработана очень четко, чтобы появиться на территории Ирана самолетом с, со свободно падающими бомбами, все ПВО должно быть подавлено. Поэтому первое, чем занимались израильтяне и авиации, ракеты точные у них, которые там летели по 1200 километров, это поразить, вывести из строя систему наблюдения, аэродромы, авиацию полосы и прочее вот когда там все замерло над Ираном, вот туда можно прилетать и бросать там любые средства поражения да вот даже вот эти свободно падающие бомбы это он подходит на 2-3 километра до цели там с высоты 5-6 километров прицеливается есть у него там система и свободно бросает эту серию бомб которые у нее там подвешены, и спокойно уходит к себе там до заправки и опять Туда, в у нас нет этой возможности у нас нет авиации у нас нет средств э, поражения ну это разные абсолютно вещи тут даже говорить нет у нас такой возможности и не будет не будет мы так не можем действовать потому что по ряду причин наших возможностей скажем израильтяне сделали так и сделали правильно абсолютно с военной точки зрения планирована вот эта операция воздушная там замечаний нет мы такого сделать не можем Ну, не хотілося б на такі песимістичні ноті прощатися, але, можливо, пане Олександре, дійсно наші розробки якраз і допоможуть нам. Ну, я не кажу на той рівень вийти, як Ізраїль, але хоча б наблизитись, бо знаємо за заявами президента цього року ми маємо і вийти на виробництво кабів дальністю польоту, якщо не помиляюсь, 80 кілометрів і далекобійні озброєння інвестуються нашими західними партнерами. Тож сподіваємося, що. На какой-то болезненный удар для России, мы все-таки с будем с нашими защитниками, нашими разработками. Ну, я думаю, на четвертом году войны этим пора уже заняться. Вы иронию понимаете, да? Каб, да это бомба, которая лежит в деревне, лежит 50 лет. Это болванка 500 килограмм, 250 с э, мылом, с, с, с взрывчаткой. Все, делайте к ней крылья, Ставьте GPS, подвешивайте под МиГ-29, Су-24, Су-25 и пожалуйста. А мы только сейчас начали об этом думать, когда нас уже год кошмарят этими кабами бестолковыми, с которыми борьбы пока еще нет. Методов борьбы с кабами пока вот таких систематических нет. Поэтому, ну, естественно, будем, будем заниматься, как говорится. Угу. Ну, Пане Олександре, дякую вам за цю розмову, за вашу реакцію оцінку тим питанням, які ми разом з вами піднімали. Льотчик випробовувач, Олександр Лиході, друзі, був разом з нами, допомагав вам зорієнтуватися у піднятих темах та питаннях більш детальніше і краще. Пане Олександре, ще раз вам дуже дякую. Всього доброго, спасибо.